Так, народ, я тут что-то заказывал, явно из Китая. Что, я уже не помню. Но мы сейчас откроем с вами и постараемся увидеть. Мне тут придется как-то изощряться для того, чтобы это все делать одной рукой. Потому что телефон я держу во второй руке. Так, смотрим. Значит так, что мы здесь имеем? Pixel Full Color Tempered Glass. Реклама какая-то. Я вроде бы этого ничего не заказывал. Сейчас увидим. Может, кто-то заказал, да, ошиблись. Вряд ли такого не бывает, чтобы китайцы ошибались. Где-то тут есть. Вот. Вот. Окей. Это ручка. Это ручка для камеры. Это ручка для камеры моей A6000, которая дает возможность иметь больше хвата для того, чтобы снимать видео. Сейчас достану ее. К сожалению, камеры нету. Уже камеру я куплю домой. Вот оно. Ключики. Пошли. Причем ключики разных размеров. И вот сама камера. Это не камера, а сама ручка, держалка. Все. Спасибо за внимание. Всем счастливо. Всем привет еще раз. Хотел показать, вот как камера A6000 выглядит в этом, не знаю как назвать его, чехле, не чехле, но в этой металлической оправе, которая, собственно говоря, предназначена в моем случае для того, чтобы иметь доступ на штативе, когда на стативной голове, когда платформа прикручена, чтобы доступ до всех отделений был свободен. Я вот такую вот вещь увидел в интернете, заказал, купил, и ну немножко, конечно, больше она стала, как бы так по размеру. Ну не слишком, чтобы так уж заметно было, поэтому посмотрим, как оно будет работать, и потом, если что, я отпишусь. Все, счастливо всем, пока.